первую очередь, в момент краха, скорее всего, узнают об этом крахе инсайдеры. Уберут какие-то ордера в стакане для того, чтобы поддерживать цену, поэтому все 24 миллиарда являются под риском. Но это не мешало крупным игрокам для того, чтобы хорошо нажиться на этой ситуации. Я предполагаю о том, что другие биржи тоже приостановят ввод и вывод, как будет развиваться сценарий по Binance в случае, если Binance рухнет. Что будет с рынком криптовалют и какую цепочку событий вызовет эта ситуация? Об этом и многом другом мы поговорим в этом интересном видео. Поехали! Для начала хочу сказать о том, что Binance является одной из самых крупных, надежных бирж на рынке, поэтому этот сценарий маловероятный. Если вы будете обменивать свою криптовалюту на бирже, использовать биржу исключительно как инструмент для обмена криптовалют, а не для хранения и стейкинга, то, скорее всего, вас этот сценарий никак не коснется, и вы с большой степенью вероятности сможете уйти от любых неприятностей, которые могут быть на крипторынке. Но это не точно. В связи с тем, что в чатах все больше страхов и меньше конструктива, я решил остановиться на этом вопросе и более детально посмотреть, что произойдет с индустрией в случае, если произойдет крах Binance. Я часто слышу о том, что если произойдет крах Binance, то ничего страшного не произойдет, но мне кажется о том, что об этом говорят люди, которые достаточно недавно на рынке и не понимают все масштабы трагедии, которые вообще могут развязаться в результате этой ситуации. Конечно, глобально мы, скорее всего, восстановимся, но для того, чтобы восстановиться, на это уйдут годы, не месяца. Из публичной информации мы знаем о том, что Binance крупнейшая в мире биржа по объему торгов и количество зарегистрированных пользователей достигает около 90 миллионов. Согласитесь, это очень внушительная сумма для того, чтобы задумываться о последствиях, которые могут произойти. Как вы понимаете, в момент краха биржи все равно многие люди будут хранить свои средства на бирже, либо стейкать средства, либо не успеют вывести средства из биржи. И все равно количество людей, которые могут пострадать, это огромное количество, особенно если учесть о том, что 90 миллионов пользователей пользуются биржей в то или иное время. Если мы посмотрим на обеспечение биржи Binance, то мы поймем размах трагедии и краха, который может быть. И сейчас обеспечение Binance находится криптоактивов приблизительно на 24-25 миллионов долларов. Если мы сложим все эти циферки, то поймем о том, что немаленький запас крипты сейчас у Binance. И на первом месте эфир 7 миллиардов, на втором месте USDT 4 миллиарда, на третьем месте BNB на 3 миллиарда и BUSD на 3 миллиарда, несмотря на то, что этот токен со временем выходит из биржи. Binance отказался от поддержки BUSD. Я предполагаю о том, что мы уже скоро не увидим этот токен в обеспечении, скорее всего это будет какой-то другой стейблкоин. Если мы посмотрим на ближайшего конкурента, то мы увидим о том, что ближайший конкурент является OKX, порядка 1 миллиарда эфира и 4 миллиардов USDT. Непонятно, где находятся все остальные криптоактивы, потому что я уверен, что эти криптоактивы есть. Но если довериться этому источнику, то мы видим о том, что у OKX в 5 раз меньше активов, чем у Binance. Соответственно, доминация Binance и в целом монополизм на рынке, он налицо. И Binance реально в серьезном отрыве по отношению ко всем другим конкурентам. Это является такая путеводная звезда, на которую все ориентируются для того, чтобы достичь максимальные возможные результаты на рынке. Что будет происходить в момент краха биржи? Это всего лишь мое предположение, домыслы, поэтому прошу это не воспринимать как чистую монету. Я лишь смотрю через призму того опыта, который у меня есть на протяжении всего периода времени, который я участвую в рынке. В первую очередь, в момент краха, скорее всего, узнают об этом крахе инсайдеры. Вы знаете о том, что всегда вокруг проекта находится определенная команда, маркетмейкеры, различные другие структуры, которые получают инсайды и могут очень быстро, оперативно реагировать на ситуацию на рынке. Если мы предположим о том, что Binance объявит о своей неплатежеспособности, либо о проблемах каких-то, которые могут потенциально возникнуть, эти структуры первыми узнают о том, что появилась серьезная ситуация на рынке и их активам грозит какая-то опасность. Так как они знают об этой ситуации, еще ликвидность не потеряна, они первые смогут вывести свои средства из биржи, скорее всего они выведут из биржи и ударят по стакану, продавая все активы для того, чтобы потом на какой-то панике или крахе откупиться и на этом обязательно заработать. Ударять по стакану на Binance они не будут. Почему? Потому что если они ударят по стакану на Binance, они будут в USDT и все равно останутся на Binance. Поэтому логично было бы вывести на другую биржу, там уже ударить по стакану и забрать свои средства. Если они сделают это на Binance, то скорее всего они не смогут вывести эти средства с Binance. И зачем тогда это нужно делать? Поэтому с большой степенью вероятности они выведут и продадут на других биржах. Предполагаю, исходя из резервов, объем продаж будет очень значительный, потому что мы должны понимать, резервы на бирже – это те денежные средства, которые не принадлежат бирже, это те средства, которые принадлежат пользователям. Поэтому все 24 миллиарда являются под риском. Одновременно с этим маркетмейкеры, которые знают о ситуации на рынке, тоже одни из первых, наравне с инсайдерами, они, скорее всего, уберут ликвидность на бирже. Вы знаете о том, что достаточно часто актив поддерживается в каком-то диапазоне, ранее оговоренный с командой. И в этот момент, когда начнется такая неразбериха, то маркетмейкеры для того, чтобы не покупать и не израсходовать все свои стейблкоины, уберут какие-то ордера в стакане для того, чтобы поддерживать цену. И мы увидим резкий провал по цене тех или иных токенов. Они первые, кто убегут из рынка вслед за инсайдерами.
При этом паника будет происходить на всех биржах, как централизованных, так и децентрализованных. Вы знаете о том, что маркетмейкеры есть и на децентрализованных биржах. Они тоже предоставляют определенную ликвидность на этих биржах. В какие активы будут выходить инсайдеры? Я предполагаю о том, что и инсайдеры, и маркетмейкеры будут выходить в стейблкоины в этой ситуации, а в последующем в кэш. При этом не удивлюсь, что ситуация может существенно ухудшаться. И мы можем увидеть еще более серьезную ситуацию, когда отвяжется стейблкоин какой-либо, например, USDT или USDC, и мы увидим еще большую панику в связи с тем, что курс отвязался. Ведь в тот момент, когда все будут паниковать и будут продавать, нужно предоставить огромное количество стейблкоинов для того, чтобы все могли выйти из рынка. И я думаю о том, что крупные игроки воспользуются этой ситуацией для того, чтобы заработать на этом распеге. Пример отвязки USDT или USDC мы видели не один раз, и после этого мы, конечно, восстанавливались, но это не мешало крупным игрокам для того, чтобы хорошо нажиться на этой ситуации. Страхи будут настолько велики, что все пользователи будут выходить в стейблкоины, я не думаю, что все будут покупать криптовалюту и будут выходить в кэш. И, скорее всего, паника перебросится на децентрализованные биржи. Что же будет происходить на децентрализованных биржах? На децентрализованных биржах вы знаете о том, что есть спекулянты, есть люди, которые, как мы с вами, предоставляем какую-то ликвидность, и, скорее всего, в этот момент все начнут забирать пулы ликвидности. Как только все начинают забирать пулы ликвидности, мы видим о том, что монеты проваливаются, и, скорее всего, будет такая жесткая ситуация, где цена на централизованных биржах будет отличаться от цены на децентрализованных биржах. Предполагаю, что самая большая паника будет на Pancake и Uniswap, где есть сеть BNB, Binance Smart Chain. По состоянию на 6 октября у нас около 230 миллионов ликвидности есть на Pancake и около 100-150 миллионов есть на Uniswap в сети Binance Smart Chain. Если учесть мосты, то, предположим, это где-то приблизительно 400 миллионов долларов. Предполагаю то, что все пользователи, которые хранят свои средства в сети Binance Smart Chain, столкнутся с огромной проблемой ликвидности в данной сети. Вы знаете о том, что достаточно легко убрать эту ликвидность, и вы понимаете о том, что если эта ликвидность будет убрата, то произойдет очень серьезное проскальзывание, и цены, которые будут на DEX, вас уж точно не порадуют. Мало того, если вы решите продать активы в сети Binance Smart Chain, то те стейблы, которые вы получите в сети Binance Smart Chain, не факт, что вы сможете вывести и как-то обменять, потому что, скорее всего, все операции на биржах будут заблокированы, особенно на Binance. Я предполагаю о том, что другие биржи тоже приостановят ввод и вывод в сети Binance Smart Chain для того, чтобы как-то подстраховаться в этой ситуации. Это означает о том, что все пользователи, которые смогли вывести в USDT или не смогли вывести в USDT, остались со своими токенами, не будут понимать, вообще эти токены можно как-то конвертировать или невозможно конвертировать. И это всего лишь фантики, с которыми все остались на руках. Потому что мы понимаем о том, что если проект имитировал токены в сети Binance Smart Chain, то не факт, что у него есть токены в сети Ethereum. Также мы понимаем о том, что Binance, когда дает возможность вывести Binance Smart Chain, скорее всего создает какой-то пул, при котором есть определенное количество токенов в идеале, которое должно храниться на бирже, застейкано, предположим 1 миллион аптосов. И 1 миллион аптосов чеканится для того, чтобы вам выдать эти аптосы на Binance Smart Chain. Возможно, это все будет согласовано с командой, и тут нет никаких проблем. Но а представьте ситуацию, если это было не согласовано с командой. И получилось так, что ваши аптосы находятся у биржи, у вас ваш аптос в Binance Smart Chain, и при этом получается такая ситуация, что вы остались с токенами Binance Smart Chain, и вы не понимаете, команда Aptos поддержит возможность обменять эти токены или не поддержит. Соответственно, вы находитесь в ситуации, когда у вас есть токены Binance Smart Chain, но вы не понимаете вообще, поменяют ли вам эти токены на нативные токены того проекта, который имитировал эти токены. Потому что в тот момент будет непонятно, эти токены были выпущены Binance для того, чтобы дать возможность вывести эти токены в Binance Smart Chain, либо эти токены согласованы с командой и были выпущены на Binance Smart Chain и поддерживаются командой. Если мы проанализируем ситуацию в целом, сколько же денег проинвестировал Binance в различные стартапы и проекты, то мы узнаем из открытых источников о том, что Binance проинвестировал около 76 миллиардов долларов. И есть у нас такая информация, которая расположена на дашборде CoinMarketCap, где написано, что рыночная капитализация всех токенов Binance Smart Chain составляет 178 миллиардов. Понятное дело, что здесь есть стейблкоины, которые были имитированы, скорее всего, по согласованию с компанией Tether. Понятное дело, что у нас есть тут BNB, как нативный токен сети. У нас есть доги, где большой вопрос, являются ли эти доги подкрепленные реальными догами. Но в то же время здесь указано большое количество токенов, которые, как по мне, никак не относятся к Binance Smart Chain. Несмотря на это, мы знаем о том, что порядка 100 миллиардов долларов это те токены, которые прямо или косвенно сейчас относятся к Binance Smart Chain. То есть они либо имитированные Binance, обвернуты и выпущены на блокчейне Binance Smart Chain, либо это те токены, которые поддерживаются командой для того, чтобы Binance мог разместить эти токены в сети Binance Smart Chain. Также из открытых источников мы знаем, что у Binance есть подразделение как Binance Labs. И это подразделение проинвестировало в различные криптопроекты около 9 миллиардов долларов. Более чем в 200 проектов Binance проинвестировал на рынке. И почти все эти проекты, которые
существуют на рынке, куда проинвестировал Binance, находятся в сети Binance Smart Chain. То есть они, по сути, выпустили свой токен на базе сети Binance Smart Chain. Что это значит для рынка? Это значит о том, что Binance проинвестировал 9 миллиардов. Сейчас есть какое-то количество токенов, скорее всего, гораздо на большую сумму, чем 9 миллиардов, потому что вы понимаете, что такое капитализация. И если это так, то все эти проекты начнут схлопываться. Соответственно, все эти проекты на базе Binance Smart Chain начнут, скорее всего, лить в стакан. Да, конечно, критики сейчас скажут о том, что есть большое количество проектов не только на базе Binance Smart Chain, но об этом мы сейчас не говорим. Эти проекты, в которые проинвестировал Binance Smart Chain, тоже может оказаться под давлением того, что у Binance нет средств, чтобы эти команды поддерживать. И, соответственно, если команда в целом не интересна крипторынку для того, чтобы ее кто-то купил, то эти проекты, скорее всего, уйдут с рынка. Но перед тем, как уйти из рынка, они обкэшатся. На примере FTX мы знаем о том, что есть такая практика, как взаимное кредитование. Мы не знаем, использует ли эту практику Binance. Я предполагаю о том, что не используют. Но если мы предположим о том, что используют, самый худший сценарий, и к этому сценарию все должны быть готовы, то мы можем предположить о том, что какие-то средства были предоставлены фондами Binance и Binance фондам для того, чтобы поддержать какой-то определенный момент времени. И в такой же ситуации мы видели, что FTX повлиял очень существенно на многие фонды, и многие фонды объявили себя банкротами. Что делают фонды в момент, когда они объявляют себя банкротами? Мы понимаем. Скорее всего, фонды будут ликвидировать активы для того, чтобы рассчитываться с кредиторами, и, скорее всего, они продадут свои активы по любой цене. Сейчас мы с вами молчим и не говорим о том, какие средства тратил Binance на протяжении всех этих лет, начиная с 2017 года, когда Binance вышел на рынок, для того, чтобы в целом повысить узнаваемость криптовалют на рынке. Эти суммы исчисляются в миллиардах долларов. Если Binance тратила такие существенные средства, то мы понимаем о том, что с рынка уйдет самый крупный игрок, который в целом продвигал криптовалюты на рынке. Но даже если все эти проблемы наступят, я считаю о том, что у нас есть небольшая соломинка, за которую можно держаться и предполагать о том, что все будет хорошо. Как мы с вами говорили, у Binance порядка 90 миллионов различных пользователей, и именно ради пользователей большинство проектов создается, для того, чтобы потом можно было на этом заработать. 90 миллионов пользователей – это лакомый куш для того, чтобы этот куш забрать. И именно в момент различных проблем возникают такие ситуации, при которых выходят на рынок новые инвесторы, либо старые, у которых есть деньги, и покупают, да, по дешевой цене, но покупают те активы, которые интересны им для дальнейшего развития всего рынка. Поэтому шансы на дальнейшее существование рынка, они, конечно же, есть. Мы все-таки находимся в гораздо лучшей стадии, чем находился рынок до 2017 года. Подводя итог, мне хочется верить в том, что это никогда не произойдет, потому что если это произойдет, это будет серьезным ударом по рынку. Мы увидим, как миллиарды долларов начнут окэшиваться на рынке. Соответственно, если они выйдут в стейблкоины, я не думаю, что мы сможем выйти по той цене, которая нас устроит. Это будет действительно очень серьезный крах на рынке. В свою очередь я верю в том, что Чанпен Джао является стойким оловянным солдатиком и сможет выстоять в этой борьбе. Потому что в его речи достаточно часто используется такая фраза о том, что любая биржа, любая компания должна иметь 5-летний запас кэша для того, чтобы бороться со всеми трудностями, которые есть на криптовалютном рынке, особенно в стадии медвежки. Поэтому будем надеяться, что все в порядке, верим в Чанпен Джао, верим в то, что будет все хорошо, и нас не будут ждать эти темные времена, которые могут реально наступить, если биржа Binance рухнет. Ну и вдобавок я спросил у ИИ, насколько он считает риски того, что Binance рухнет. И ответил о том, что эти риски маловероятны. Вот и все. С вами был Мурган Торбинс. Если вам понравилась информация, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, оставьте комментарий, что вы думаете по поводу Binance и возможного краха этой биржи. Всем пока-пока.